Этот день никто еще не видел, что этот день решает все, что вся земля распятим этим спасение обретет свое. Никто лишь я знал продолжение. Я знал, что будет через час. Я знал свое предназначение. Я сквозь века смотрел на вас. Я стал вам дерево спасения. Свои земные 33. Я видел ваше поколение и слушал тихое прости. Я стал для вас водой и светом, но знал, что приотом крест. В тот день я знал, что буду предом. Я знал, другого пути нет. Я знал, что время уже вышло, что остаюсь совсем один, что смерть над городом повисла, что это час невыносим. Я слышал крики: «Он предатель! Убей его, пусть он умрет!» Они не знали, что Создатель их наказание несет, а я молчал еще немного. Вот занесен мой первый гвоздь, какая боль, как крови много. Свершилось, наконец сбылось, сухие губы, я прикован, мне не вздохнуть над землей. Приговорен, избит, оплеван, ожесточенный толпой. Я той толпе тебя увидел, ты был с ним, кричал: «Распни!» А я любил, а я молил отца: «Прости им!» Я был посланником любви, твои дороги были круты, успех, падение, суета. А ведь хватило бы минуты, чтоб сердце пригласить меня. В тот день, когда меня распяли, я уже видел твой финал. Твои грехи тебя терзали, за них ты смерти ожидал. Я видел слезы, стыд, смущение. Я видел горечь и вину. Я видел твой конец и тление. И понял, я тебя люблю. Люблю тебя, и только это было причиной того дня. Люблю тебя, пусть безответно, но я решил спасти тебя. Я знал, что если бы победа, толпа шумела, всюду крик. А я любил, прощал и это, водил дьявола в тупик. В тот день я умер, и свершилось. В тот день из-за тебя шел ад, а небо для людей открылось. В этот грех со мной был распят. В тот день я этот день предвидел. В тот день я думал об одном: пусть я умру, но вы живите для примирения с Творцом. Я все тебе сейчас прощаю. Поверь, я так тебя люблю, что враг украл, я возвращаю. Я новый шанс тебе даю. Твои ошибки я не помню. Начни с чистого листа, что было прежде смыто кровью. Живи ныне без греха. Иди, как многие вижу слез я. Иди, путь им покажи. Безбожным горным поколения о моей жертве расскажи. Аминь.